разошлись славяне по земле и прозывались именами своими от мест, на которых сели. Человека любит Бог, правда всем и не оставляя человеческие род из за разума, но всех к разуму приводя к спасению, помиловал род славянский, посылал им святого Константина, нареченного Кириллом, и брата его Мефодия, мужей праведных и методных. И сотворили они им тридцать восемь, одни по образцу греческих, другие же по славянской речи. Получая дар бесценный, дар священный, славянский язык богопознания, славяне причислились к великим народам, что славят Бога на своем языке. Так из святого Царя Города города, основанного равноапостольным Константином Великим, провозгласившим христианство государственной религией, пришло к славянам и христианское просвещение, и Слово Божие на понятном славянском языке. Принял веру христианскую князь Владимир и просветил землю русскую крещением приводил людей на крещение по всем городам и селам, посылал собирать у лучших людей детей и отдавать их в обучение книжное. И сбылось на Руси пророчество, гласившее, услышат глухие слова книжные, и ясен будет язык сосноязычный. С тех пор глаголя средки и истину, Братья славяне прославляют великий подвиг Кирилла и Мефодия. Здорово! А, ну. Мы рода, родник, все род. Мы русики, у нас единый корень. Тарас, Таря, Горница, Тарева и зерен, купавшие в землю, произносали лод. Мы русики. Мы вышли из земли и к солнцу поднялись полом единым. Пока из корень Победим. В родном краю или от него Али мы, Русичи Славяне, братья, он пришел тот час, когда проклем мы воздух полной груди. Ведь мы и есть, и знамя и орудие. Вся сила в нас, и вера тоже в нас. Папа, пусть, это лишь для того, что и ты, из чего ты создан. Ты, славянин. учти, пока не поздно. Твоя свобода, вера и отдых. Пусть знаний свет передается поколение. Пусть каждый помнит о добре и мире. Пусть каждый помнит о своей культуре. Райматствую, чтите и отныне культуру, знания и веру вам беречь. Вам слово молвить перед и силы, достойно представлять свой 21-й век.